Приятный случай. Дорожно-транспортное происшествие с пострадавшими. Водитель нашего предприятия наехал на ребенка в процессе маневра, который осуществлял движение задним ходом. Неудовлетворительное, потому что Николаевская область идет с ростом. Так, на сегодня в области совершено зарегистрировано 476. Дорожно-транспортных происшествий это плюс 3% по сравнению с прошлым годом. Осуществляет контрольные движение подразумение... в нетрезвом состоянии. Заметьте, э -э арбуны это стоит ящик, в котором устала. При этом фиксируется фото, это снимается машина, ее скорость, что это было не так все видно, все прозорно, все открыто. Выше было сказано, да, у нас по Николаевской области было допущено 14 ДТП с пострадавшими по вине пассажиров привезли. В у нас городе сложилось традиционно немножко, не я внесу ясность. Маршрутное такси это дополнительно.